Река Дан берет свое начало в предгорьях Хермона, и ее по праву можно назвать основным полноводным притоком главной реки Израиля – Иордана. Даже названия этих рек перекликаются. Круглый год хрустальные струи Дана несут прозрачную живую воду в библейский Иордан, многократно упомянутый и в Ветхом, и в Новом Завете. Сурен, мне кажется, мы ехали сюда часа 2,5, а оказались буквально на краю географии. Край географии Израиля. Именно здесь, на крайнем севере, берет свое начало река Дан. Это главный приток Иордана, который ежегодно сбрасывает 120 миллионов кубометров абсолютно чистейшей прозрачной кристальной воды. Настоящие джунгли окружают тропинки вдоль русла реки. Сухое шуршание тростника, густые кроны высоких платанов, яркая зелень инжира и фисташковых деревьев. Гуляя по парку, любуясь экзотическими растениями и вдыхая ароматы вековых деревьев, словно переносишься в первые дни от сотворения мира. В национальном парке Дан, благодаря обилию воды, огромное количество влаголюбивых растений, таких, например, как лавровый лист. То есть можно надрать лаврушки, насушить и в суп. Есть, конечно же, инжир. Чувствуешь, какой сладкий аромат от Да, него идет? замечательно. Тенистая тропа, петляя между густыми зарослями, приводит туда, где еще за 2000 лет до нашей эры стоял крупный город бронзового века – библейский Лаиш. Высокие ворота, через которые можно было попасть в город, археологи назвали «вратами Авраама». Почему это сооружение называется «Ворота Авраама»? Это название связано с библейской историей. Дело в том, что Библия нам рассказывает, как в 19-18 веках до нашей эры жители этого города отправились с военным походом в район Мертвого моря и захватили город. Берут пленных, в том числе и племянника Авраама, которого зовут Лот. Узнав о судьбе своего родственника, Авраам собирает своих рабов, своих слуг в количестве 300 человек и осаждает этот город, требуя вернуть Лота. Испуганные армией Авраама, жители Лаиша выпускают племянника через эти ворота, скорее всего, через эти ворота. И хэппи-энд. Авраам возвращается домой, вернув свободу своему родственнику. Археологи взяли Библию, прочитали ее и решили покопать в этом месте. Вдруг что-то да найдется. И перед их глазами предстали невероятные по красоте трехарочные ворота, сделанные из глиняного кирпича, что вообще не соответствует местным традициям строительства. Здесь строят из камня. Глиняный кирпич – это то, что могло прийти к нам сюда из Месопотамии. Почти 1000 лет хананейский город Лаиш господствовал в этом регионе. Но в X веке до нашей эры ситуация резко изменилась. Библейские предания, подтвержденные археологическими раскопками, повествуют о драматическом повороте в истории этого места. Какие-то циклопические стены. Кем выстроены? Какими титанами? В X веке до нашей эры сюда приходит одно из 12 колен Израилевых, колено Дана. И здесь они основывают город, который тоже получает имя Дан. Здесь в свое время даже находилась одна из столиц Северного Израильского царства после раскола единого государства на две части. И тут же находился великолепный храмовый комплекс. Смотри, это прям настоящая мостовая. Мостовая, возраст которой почти 3000 лет. Мы идем там, где проходили и купцы, и караваны, и посетители города, и его граждане, кстати, когда заходили в эти знаменитые царские врата. Ну и прямо здесь, возле ворот города, была найдена также и табличка, впервые доказавшая существование царского дома Давидов. Это был действительно археологический взрыв. До этого о Давиде никаких археологических находок не было сделано. Если театр, как известно, начинается с вешалки, то вход в древний город начинался с городских ворот. Это было многофункциональное сооружение, не только архитектурный, но и важный социальный элемент. Огромнейшие царские ворота – это главный вход в город Дан. И здесь, прямо в этих воротах, находится то место, где сидел царь. Прямо в воротах. Прямо в воротах. Мы с тобой сидим там, фактически, где сидел царь. Вот так вот все вошли в ворота, а он тут сидит. И мы такие цари. Ну, царь здесь сидел не просто так, как пишет Тора, «И приходил царь, и садился в вратах, и приходил народ пред лицо его, и вершил он суд». Ну, помнишь, как знаменитый рассказ про Соломона и разрубленного младенца? Конечно.
Таким образом, ворота служили не только военным защитным объектом, не только объектом проникновения в сам город, но и судилищем. Это был один из главных элементов социологии древних городов. Древний Дан мог похвастаться не только крепкими стенами, но и широкими мощенными улицами, богатыми домами царских приближенных и купцов, хорошо развитой промышленностью и ремеслами. Такое ощущение, что мы идем по очень большому городу. И город был очень богат. Посмотри вот на эти камни. Ты видишь, как они великолепно отделаны, отшлифованы. Построить из базальта дом мог себе только очень богатый человек. Светская власть и могущество царей Израиля надежно опирались на религиозный авторитет города. Правда, религиозные воззрения древних израильтян сильно отличались от убеждений их собратьев из Южного Иудейского царства. Куда ведет эта дорога? Дорога эта ведет к храму. Как говорится, зачем нужна дорога, если она не ведет к храму? Мы сейчас в святая святых, мы в храме. Да, здесь находился храм, аналогичный Иерусалимскому. Дело в том, что после раскола единого государства на два, это северное израильское и южное иудейское, израильтянам был запрещен вход в Иерусалим, и они не могли молиться в храме, построенному царем Соломоном. Поэтому от безвыходности они построили альтернативу. И здесь стоял точно такой же четверорогий жертвенник, который располагался в Иерусалимском храме. Ну, сегодня его изображает вот эта металлическая конструкция. Посмотри, здесь слева остались даже ступени, по которым поднимались коины и левиты для того, чтобы зажечь там наверху огонь жертвоприношения. В заповеднике Тель-Дан гармонично переплетаются древняя архитектура и природа. Здесь каждый шаг буквально пропитан библейскими историями. И, наверное, не случайно один из участков заповедника назван «Райский сад». А, я вижу, рай это, судя по всему, прямо и сразу налево. Совершенно верно. Кто знает, возможно, те, кто описывал библейский Эдем, черпали свое вдохновение именно здесь, среди густого леса, солнечных лучей и тихих струй воды. А сегодня в поисках потерянного рая нужно всего лишь приехать сюда, где вдали от шума городов и суеты современной цивилизации можно обрести настоящий душевный покой и ощутить единство с природой и окружающим миром.